Тебе нужно срочно отсюда увезти. Чё? Куда? Обратно, обратно отсюда. Ну, чё это? Черт. Вальдхар, срочно прячься. Давай, давай. Ай-яй-яй, да. Не прошло и 2 серий после моих слов о том, что эксцентричность Вальдхара нас в могилу сведет. Так на тебе, взрывы, пожары, тушение, спасение. И все еще Вальдхар, который не понимает, что в данной ситуации не прав только он. Да-да, Лая предупреждала, что из-за воздействия времени за Вальдхаром нужно следить внимательней. Но, черт возьми, надеюсь, он мой бункер не разнесет. Короче, всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Поехали! И снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Сезон, в котором мы в огромном пролете. Ни зарядной станции, ни убежища в гараже, оправдание и ложь перед организацией, а самое главное Вальдхар, который буквально не признает, что не прав. Давайте так, я уже не особо верю в целостность нашего бункера, но все-таки попытаюсь что-то сделать. Вальдхар. Подожди, ушел? Ну нет, не мог. Скафандр здесь. Нет, нет, я так не могу. Надеюсь, Вальдхар готов поговорить. Вчера, после всей этой истории со взрывом, он не сказал мне ни слова. Ну, практически. Ага. Слушай, ну прежде чем с кем-то говорить, наверное, надо найти Вальдхара, правильно? Я понимаю, что он никуда не ушел, потому что скафандр все еще здесь. Тут не заспавнился. Кстати, насчет скафандра надо бы... Ой, надо бы свой зарядить. Подожди, я этот не могу подобрать? Ладно, прежде чем продолжить, хочу кое-что сказать. Дамы и господа, несмотря на то, что 1 апреля уже закончился, день абсурда и плохих шуток подошел к концу, могу вас кое в чем заверить. На Бусти вышла дополнительная первоапрельская серия, которую я снимал именно 1 апреля, но выкладываю чуть позже. Максимально несуразная, глупая, нелогичная, но тем не менее местами забавная. Посмотреть серию можно уже прямо сейчас по ссылке в описании, прям с выходом этой серии. Но напомню, данные видео не обязательны к просмотру. Если вы пропустите эти дополнительные серии, то сюжетно не потеряетесь. Как говорится, ссылка в описании. Также у меня немаловажный вопрос, а где Гусыня? Я вот сколько бегаю, что-то ни разу ее не видел. Возможно, она у слаймов. Привет, ребята. Нет, тут по еде все более чем нормально. И насчет еды. Да, Вальдхар, скорее всего, здесь. Привет. Нет? Подожди, а реально где? Господи. Привет, Вальдхар. А это случаем не твоих рук дело? Сейчас, погоди-ка, надо сразу, наверное, трубы принести. Меня смущает тот факт, что все остальные модули целые, и только тот, где был он, все поломано. Нет, Вальдхар, я тебя умоляю, не ломай. Так, Гусыню отпусти. Поговорим. Чё? Ну чё? Поговорим? Ты как? Да нормально все. Съел вот яйцо. У тебя тут, кстати, сломалось что-то. Ну да. Я вижу. Вальдхар, а ты не хочешь, чтобы... Нет, не хочу. Сам чини. Да погоди, Вальдхар, я же не про это. Я про... Черт. А что происходит, господи? Я правда теперь беспокоюсь о бункере. Починить. Так, все, остальное вроде бы не поломано. О, Гусыня бегает. План перехват, Гусыня, а ну-ка. Эй, дядя, привет! Хоть кому-то здесь весело. Сейчас, слушай, наверное, я тебя покормлю. Томаты, приветусики, сразу стак. Тихо, план перехват. Ты не голодная? Потому что Вальдхар тебя покормил. Блин, ну точно. Отжал у меня яйцо, как говорится, да? Ладно, томаты тогда сюда. Эй, Вальдхар, ты куда ушел? Надеюсь, не надел скафандр, я тебя прошу. Нет, не надел. Скафандр здесь, а Вальдхара... А Вальдхара нет, ну блин, ну какой огромный бункер-то у меня оказывается. Фиг найдешь кого-то, да? О, привет. Че, красивая коллекция, да? Да. Какой у нас план-то только теперь? Точнее, нет, не так. Какой у нас план вообще, Ложка? Мы с тобой обозначили, что здесь творится какая-то непонятная хрень, помнишь? Обозначили, что надо проверить, по всем ли вселенным эта хрень распространилась. Обозначили, что для начала надо более прагматичные вопросики обкашлять.
И на тебе, блин! Обкашляли! Ни к чему это не привело, заметил? Сейчас-то что делать будем? Да, слушай, Вальдхар, Да успокойся. нет же, нет! Я кучу времени потратил валясь в твоем гараже! Времени, которого нет и которого уйма одновременно! Ло! У тебя сейчас вообще хоть какой-то план есть, а? Или ты тут просто гусей до слизни выращиваешь? Да, Вальдхар, Прекрати кричать на меня! Да я не кричу! Я обдумываю нашу дальнейшую стратегию, потому что ты этим, видимо, не занимаешься! Ложка, что нам делать? Да блин, ну ты прав, я действительно понятия не имею, что делать. Я в такой же растерянности, что и ты. И это правда, я тут по крупицам информацию собираю, а ты за одну серию хочешь все и сразу? Единственная наша зацепка — это организация. Мы должны понять, как стираются временные ветки и как это остановить. Я же уже говорил тебе это, да? Да ты чё, реально? На кой черт тебе сдались эти дурацкие ветки? Ну закончились и закончились, чё бубнить-то? Нам главное самим не закончиться, не заметил? Мы должны убраться отсюда, туда, где этой дичи нет. Вальдхар, боже, какой же ты... Ладно, я просто хотя бы напомню, почему мы не можем этого сделать. Потому что если мы убежим в живую ветку, то организация так просто нас не оставит. А если мы убежим в параллельную реальность, то вообще супер-мега минимальный шанс, что мы найдем именно живую ветку. И при всем при этом там не будет никакого бункера, и мы, скорее всего, просто окочуримся. То есть, если мы используем отправление, то это в какой-то степени билет в один конец. А Вальдхар как раз-таки хочет использовать этот билет. Но нет. Я уже сказал, на поводу этой эксцентричности я больше не пойду. Да куда конкретно ты хочешь уйти? Вальдхар, даже если мы переместимся в нормальную временную ветку, какова вероятность, что и ее не решат закончить? Я о том же! Типа, на кой смысл? Организация уже явно знает о том, что я знаю о них, а раз уж они блюдят эту долбанную анонимность, то... Ложку они не отпустят. Вальдхар, живые существа страдают из-за стирания веток, так же, как и в твоей реальности. Разве ты не хочешь понять, почему и зачем это происходит? Ай, ладно, знаешь, если ты так этого хочешь, уходи. Сам ищи, как это сделать. О, фига. Не-не-не-не, знаете, не буду я вот так вот говорить. Либо первое, либо второе. Первое очевидно, а вот второе, вот давайте пробудим в нем интерес. Ты не хочешь понять, почему все это происходит? Да о чем ты вообще говоришь? Ну да, поймем мы, как и зачем это все происходит. И чё с того-то? Если мы поймем, по какой причине стираются ветки, мы сможем понять, как это предотвратить. Страдают целые реальности, Вальдхар. Так мы хотя бы сможем попробовать найти временную ветку, которую точно не сотрут. А, тебя не переубедить. Делай, что считаешь нужным. Так, я реально задумался. Тут либо первое, либо второе, опять же. Второе, наверное, не самое логичное, потому что, да, мы опять же можем найти, но что с того, если ее смогут уничтожить? Если мы поймем, по какой причине стираются ветки, мы сможем понять, как это предотвратить. Вот да, именно предотвратить. Let's go. Ну так... Ай, ладно. Знаю я про эти страдания. Испытывал их на себе, если ты вдруг забыл. Я просто... Я больше не хочу ощущать это на своей шкуре, Ло! Я понимаю, и я уверен, что этого никому не хотелось бы. Ай, не начинай. Что? Поговорили? Ну нет, только не ложись спать, я тебя умоляю. Бога ради. Что такое? Черт. Поговорим? Да блин, мне просто стрёмно, Ложка. Очень стрёмно. Я еще раз тебе говорю, Вальдхар, мне тоже. И я тоже очень хочу домой. То есть, в нормальное домой, которое не уничтожено какой-то организацией. Но как мы можем быть уверены, что это не коснется нас снова, если мы не разберемся в сути проблемы? Ты вообще не изменился. Такой же дотошный, как и раньше. Это какой же? Да не знаю, вот такой же. Всегда был какой-то ужасно... Как это слово-то? Альтруистичный, вот. На пару с Играсой. Кстати, а чё ты меня постоянно называешь Вальдхар-то? В плане... Ну, зачем именно полным именем? Ты меня всегда звал Вальд, как и Туэлин. Ты вообще чё помнишь-то? Ну, если честно, практически ничего. Все, что я хорошо помню, это тот день, когда Играсель попросил помочь нас с Тадмавриэлем. Это я тоже помню. Не помню, как это закончилось. Так, кстати, погоди-ка. Пока не забыл, я же все еще не успевал спросить, а как ты вообще попал сюда?
Мы ведь Архейта запечатали! О, задумался таки. О, блин, Вальд. Я подозреваю, что завеса пала, когда случилось вот это все со временем. Не знаю как, но пока что это мое единственное предположение. Так, окей, а где Играса тогда? И Тадмавриэль? Все там же, да? Нет, я не знаю. Чё? В каком плане ты не знаешь? Я не знаю, где Тадмавриэль. О, да ладно, этот козел выбрался, что ли? Ай, ладно, черт с ним. Играс-то где? Ты можешь нормально мне сказать? Он отправился искать отца, да? Я не уверен, как о таком рассказывать, Вальд, я... Ладно, тебе, наверное, все-таки стоит знать. Один краткий пересказ спустя. Да, про то, как я убил Играсу, получается. Да, я даже не знаю, что сказать, Ло. Это какой-то... Это жесть. Играсель мертв, его батя где-то там бегает, а мы умираем из-за каких-то штук со временем. Думал, мы достанем Играсу, соберем остальных и уберемся отсюда. В какую-нибудь другую реальность. Без времени вообще. Нет, слушай, без времени... Я не думаю, что такое бывает. Да, блин, я сейчас просто, у меня так много мыслей. У меня башка аж трещит. Чё дальше-то? Чё дальше-то? Чё дальше-то? Да тихо, тихо, успокойся, мы же уже договорились, разве нет? Блин, ты что, реально уничтожить организацию эту захотел? Ты хотя бы вообще понимаешь, как? Постепенно, Вальдхар, постепенно. А, это понятно. Что ж ты постоянно от диалога-то уходишь? Давай, договорим уже нормально. Что ты делаешь? Ты что делаешь? Вальдхар? Вальдхар? Или Вальд, как тебя называть? Алло! Так, может я могу здесь? А, да, я могу зайти, но при этом для меня это просто модули. Черт возьми. Все, застрял. Видимо, поболтать мы все-таки не можем. Ну ладно, тогда все, что мне... Стоп. Это сообщение. Здравствуйте. От Совета по организации работы персонала по исполнению решений. Копия Кацпер Малецкий. Тема... Дисциплинарное взыскание 1? Чего? Дорогой Лолошка, до нас была донесена информация о вашем вовлечении в процесс мироустройства данной линии. Наш контракт предполагает, что вы не можете принимать непосредственное участие в глобальных изменениях существующего порядка, обозначенной временной линии, включая, но не ограничиваясь, отдельные формы вандализма, видоизменяющие пространственный ландшафт, подрыв зданий, сооружений и других крупногабаритных материальных объектов, крупномасштабную добычу ископаемых без отдельно данного распоряжения со стороны представителей организации, ответственных за исследование экологических сред в отведенных линиях, а также убийство неликвидированных существ вне зависимости от формы жизни и видовой обусловленности без отдельно данного распоряжения со стороны представителей организации, ответственных за принятие и контроль исполнения решений в отведенных линиях. Пожалуйста, имейте в виду, что ваше участие в подрыве жилого помещения на территории Блумколь повлияет на результаты прохождения вами стажировки. Ваш непосредственный супервайзер проведет с вами повторную беседу об обязательных для соблюдения правилах безопасного поведения вне Синклита. Необходимость подключения к беседе специалиста по персоналу, пожалуйста, обозначьте в ответном письме. С уважением, Совет по организации работы персонала команд по исполнению решений. Приятель, больше не делай бум. Выговор сделали не только мне, но по сути и Малецкий тоже, потому что он мой супервайзер. Ваш непосредственный супервайзер проведет повторную беседу, господи. То есть получается, мне запрещено вандалить, но в каких-то моментах можно подрывать здания, сооружения и другие крупногабаритные материальные объекты, делать крупномасштабную добычу ископаемых, то есть, наверное, какие-то буровые установки ставить, а также убивать неликвидированных существ, если мне не разрешила организация. Окей, ну я... Да, блин, я не дочитал, Ло! Стоп, ты тоже... Ай, слушай, короче, тебе нужно срочно отсюда увезти. Чё? Куда? Обратно отсюда. Чё это? Черт. Вальдхар, срочно прячься. Блин, а где ж тут прятаться-то? Вода, прыгай в воду, срочно. Сейчас хочу. Давай, иди уже, давай, реально иди. Это Малецкий ко мне пришел, да? Мой супервайзер, как говорится. Давай. Ну чё это такое, блин? Постоянно просишь стучаться, сам не открываешь. Лолошка! Ой. Привет, Малецкий. Ага, и тебе. Ты чё такой запыхавшийся-то? Да. К тебе торопился. Да.
Ладно, ты чё творишь-то здесь? Тебе здесь чё, без работы скучно? Зачем дома взрываешь? Зачем? Это... Блин, Малецкий, знаешь, это просто случайно вышло. Ну да. Но из-за этой случайности мне и вставили. Сказали, что я плохо вел тебя в курс дела, представляешь? Якобы я некорректно выполняю свою работу. Что? Тебе тоже сделали выговор? Да не, забей. Просто попросили с тобой побеседовать. Но как они об этом попросили? Ой, ты бы слышал. Слушай, Малецкий, ты прости. Я не хотел никак тебя подставлять и все такое. Я случайно взорвал канистру с бензином. Ай, да, я знаю уже. Мне коллега доложил. Стоп. Лолошка, ты чё? Гардероб решил разнообразить? Да. Решил починить поломанные. Да? Зачем? Тебе же так и так отвязываться. То есть... слушай, вот я как раз на самом деле хотел обсудить с тобой еще кое-что. Это... Тут почти не осталось выживших. Ну, типа, то есть... Вообще не осталось. Мы получили полную информацию о парочке последних в этой ветке. Что мой отдел взял задачи в работу и о том, что... Короче, времени у нас нет. Так. И что вы будете делать со мной, когда все выжившие будут ликвидированы? Ну, как это что? Мы тебя отвяжем. А если я не соглашусь? О, поверь, согласишься. Да, выбор без выбора, не забыл? Что? Блин, он уже настолько прямо это говорит? Вообще, знаешь, ты не думаешь, что задач мало, потому что мы тебя жалеем? Просто их, ну, реально мало. Выжившие практически закончились. А между ветками нас кидают крайне редко, когда коллеги болеют и всякое такое. Короче, я не хочу нагнетать, но... Я же все-таки куратор твой, да, помнишь? Решил вот морально тебя подготовить к неизбежному. Ладно, спасибо, наверное. Ну чё, кстати, как твои дела? Да, знаешь, нормально. А твои как? Да, хорошо, у меня тоже в порядке. Ладно, слушай, на самом деле, я просто еще так заскучал по нашим с тобой разговорам. Я вот прям жду не дождусь, когда ты окажешься в Синклите. Надеюсь, будешь жить рядом со мной. Да нет, Малецкий, ну я же уже сказал. Я пока не согласился отвязаться. Да, забей. Я знаю, что согласишься. Ай. А вообще, я вижу, что ты болтать-то не особо настроен. Я тебя обидел, наверное, чем-то, да? Не-не-не-не, все нормально, я просто... Да, короче, я забей, я понял. Ждут большие перемены, надо все осознать, все такое. Ой, что бы сказать-то тебе? Ты это, не обижайся, что я на тебя из-за взрыва так и все такое. Это моя работа. Да, Малецкий, я не обижаюсь, честно. Ну, молодец, так держать. Ты отличный коллега, Лолошка. Только будь все-таки поаккуратнее, а? Ага, буду, обещаю. Ладно. Ща. Вот, подпиши здесь. А, это ты мне типа новый инструктаж провел? Просто сказал, будь аккуратней, окей. Ну, хороший инструктаж, спасибо. Вот и все. Беседа в целях корректировки поведения проведена. Я тогда пойду? Да, еще раз спасибо, что заглянул. Ты, кстати, если тебе что надо, пиши мне на почту. Но аккуратнее, потому что все письма мониторятся в случайном порядке. Бывай. Стой, Малецкий, подожди. Чё? Ко мне приходил какой-то техник изучать мой бункер. Так, ты-то к чему? Просто мы с этим техником немного в перепалку вступили, скажем так. Он мне рассказал, что ему из-за меня продлили срок до пенсии. Так, и чё? Ну, мне не очень удобно перед ним. Мы могли бы как-нибудь, не знаю, там, отменить его наказание. Мне там зарплату уменьшить вместо этого, например. Реально? Ну да, реально. Просто правда вышло очень некрасиво. Ну ладно, подумаю, обговорю с начальством. Спасибо, Малецкий. Давай. Ты главное не буянь здесь. Удачи! Удачи. Блин, то, что здесь другой костюм валялся, это такая трагедия, реально. Как же Лолошка волнуется, когда отвечает. Вот прям вообще не спалиться по полной программе. Ой, в смысле, Вальдхар? Вальдхар, давай. Все, выходи. О, я-то думал, ты прям в воде. Его чё, Малецкий зовут? Типа потому что карлик, да? Нет, Вальдхар, он просто ребенок. Чё? Да, слушай, у меня такая же реакция была. Собирайся давай. Поехали чинить твое укрытие.
Теперь уже мое, да? Ладно, погнали. Ну ладно, хоть тут не спорят. Блин, ну мне кажется, что чё-то мы какие-то не конспирологи. Вот костюм валяется, Лолошка буквально нервничает, когда обо всем этом говорит. Ага, хорош, одевайся. Я тогда тоже. И... Ага, нас не телепортируют, я понял. Давай, побыстрее. Нам нужно к машине. Блин, на самом деле, чисто в теории, вот реально, любой сотрудник организации появляется, и все, мы спалились. Вот просто вот так. Моментально. Давай, садись. Заводим нашу ласточку. Поехали. Благо, у меня тут уже короткий путь нарисовался. Но, погоди-ка, прежде чем мы заедем... Стой, Вальдхар. Хочу быстренько вот сюда зайти, потому что я помню, здесь было топливо. Топливо где-то... Ой. Что? Суп? Спасибо. Ну, во, да, канистра с бензином, железная пластина, еще канистра. Я обязательно это беру и на всякий случай проверяю еще. Вот тут можно подняться. Но это бесполезно, понял. Обязательно заливаем топливо, потому что у меня было сейчас где-то 700-800. Нам нужно держать, ну хотя бы, я не знаю, там 1000, 1200. Так, на будущее, на самый черный день. Спасибо, садимся и поехали. Как же хорошо, что наш супер-мега-гаражик не поломался до талого. Оп, тихонечко, все, выходим, глушим. Ну, что скажешь? Как тебе? Ой, да, работа тут, мама, не горюй. Блин, даже не знаю, с чего начать. Так, ну, если посмотреть, обшивка немножко полетела, обуглилась. Фильтры, наверное, надо проверить. Ну, фильтры, давай. Тут, наверное, не так важно, что я выберу первым. Стоп, а где моя стремянка? Так, да, вроде бы все в порядке. Отпускай. Задание ликвидации последствий аварии выполнено. Точнее, обновлено. Сейчас посмотрим. Починить обшивку стен второго укрытия и починить двери во втором укрытии. Это все. Так, что теперь, двери или стены? Скорее всего, сначала стены. Ну, логично, да, типа двери под конец. Ну, обуглилась. Странная проверка, конечно, ну ладно. Так, обновлено. Так, ну, я тогда пока поищу материалы для дверей. Удачи. Давай, хорошо, удачи. А мне-то что делать? Может быть, у меня что-то здесь появилось? Ну-ка. Да. Починить обшивку стен второго укрытия. 20 железная пластина, 5 герметика. Да, Вальдхар натворил делов, конечно. Надо потушить огонь в моем втором укрытии и устранить последствия этого взрыва. Я не могу просто взять и бросить мой гараж и мастерскую. Они могут еще пригодиться. Ну такое же описание мы уже читали. Ладно, я так понимаю, по сюжетному велению мы видим гниль. Ну ладно, берем. Очевидно, мне нужно найти либо пластины, либо герметик. Тут ничего. А куда Вальдхар ушел? Погоди, он в какую-то другую... То есть он прям ходит? Окей. Ну давай посмотрим, как он это делает. Понял. А вот я в эти коробочки залезть не могу. Значит, он там что-то по-любому найдет. О, вот герметик, железная пластина, благодарю. Аккумулятора, ни хрена себе! Это супер-мега-дом! Я, по-моему, первый раз в нем, да? Обалдеть! Вот чего-чего? А вот найти эти аккумуляторы я уже вообще не надеялся. О, все. Я все собрал. 20 железные пластины и целых 9 герметиков. О, еще герметики. Обалдеть. Нам так много уже не надо. Эй, Вальд! Или как тебе? О, что, как оно? Я все. Палочка. Вальд. Да, супер, я тоже все собрал. Я думал, игнорит. Опять обустраиваем бункер сюда. Ну, в этот раз-то он не взорвет ничего, да? Ну, жить можно. Задание ликвидация последствий. Слушай, ты... Извини, что я тогда, чуть-чуть погорячился. Ага, чуть-чуть. Получается, с зарядкой больше не экспериментируем, да? Вальд, можно я не буду отвечать на этот вопрос? Ладно. Так что, какие у нас следующие действия? А вот это мне как раз нужно будет обсудить с Лайей. Попробую найти ее. Понял. Все, да?
Так, ну, нулевая радиация, если ее можно так назвать. Все более-менее нормально. Можно снова жить, но никакой зарядки не будет. А ведь была бы, если бы ты ничего не трогал. Какая-то супер минимальная, там она заряжала на 0,01 в секунду. А сейчас буквально ничего. Так, ладно, у меня получается, что, единственное, что я могу сделать, это написать... Брум! Угу. Так, да, даже не знаю, на что я надеялся. Ладно, пока я здесь, надо бы обновить информацию на досках. Стоп. Подожди, а мне кажется, или здесь прям много чего поменять? О, господи! Это что такое? На досках давайте обновим действительно. А потом, наверное, посмотрим, что это она там соорудила. Это какой-то... Это компьютер был? Обалдеть! А как она это вообще все таскает? Угу, вроде бы это все. Правда, есть ощущение, что я что-то упускаю. Но я с ним живу столько, сколько себя помню. Есть ощущение, что я что-то упускаю, но я с этим ощущением живу столько, сколько помню себя. Интересно, так, а что ты написал? Ох, фига себе доска. Так, это все было. Километры. Получается, появилось только километры. Задумался о том, как они измеряют время. Архей, что произошло после моего ухода из Архея. Завеса исчезла после конца света. Ну, по-моему, все эти листочки были. Может быть, он какие-то удалил? А, стоп, не, вот этого листочка не было. Организация знает про Тадмавриэля. Ну, вообще, это как будто очевидно, не? Типа, если они даже на искусственном интеллекте его вот так вот изобразили, то, скорее всего, да. И в итоге, что... Эй, стоп! А почему это Лая его здесь оставила? Так, я точно не должен в него лезть. Это неправильно. Ну ладно, может быть, я просто быстренько посмотрю и все. Ну ладно, дневник. Читать. 118 километр в организации. Зе сказал мне, что у меня талант к стрельбе. Он пошутил, что это обусловлено видовым детерминизмом. Якобы у меня глаз наметан. Предрасположенность такая. Не поняла, к чему это было. У него-то 3 пары глаз, а у меня только 1. Но было почему-то приятно. А стреляет он явно хуже, это факт. Блин, и пролистать не могу. Ладно, не стоило сюда лезть. Пора обратно к Вальдхару. Да ладно, ну прикольно же. Почему нет? Почему? Так, а здесь компьютер, модификационная станция. Пока непонятно, но, наверное, это все-таки для Лаи. Глушилку поставила, нифига. А зачем тебе здесь глушилка? Что это? Фильтр классификации, неисправная печатная плата, руководство инженера. Не буду ничего брать, пока что не буду. Канистра с бензином, помним, здесь у нее валяется, но брать опять же пока не буду. Прописываем малус. Приносить как маленькому. Ло, еще раз привет. А мы тебя как раз ждали. Да-да, Лая, привет. Я как раз искал тебя. Ну вот, нашел. Слушай, Лолошка, я считаю, что его действия нужно контролировать лучше. Я сама буду приносить ему необходимые ресурсы. Ему незачем ставить нас всех в неудобное положение, понимаешь? Да блин, да ладно тебе. Я вообще-то очень удобный, если найти ко мне подход. Так, ребят, слушайте. Лая, Малецкий передал мне, что они отследили всех последних выживших. Чё? Это означает, что времени у меня не так много. Черт, сомневаюсь, что это прямая цитата. А что насчет техника? Ну, я сделал все, как мы договаривались. Отвязываться точно нельзя, надеюсь, ты помнишь. Я сомневаюсь, что они тебя убьют, так, но... а вот теперь поподробнее. Ты сомневаешься или точно уверена, что не убьют? Нет, Лолошка. В действиях организации точно быть уверена я не могу. И я также не могу сказать тебе, как поступить. Да, они будут давить на тебя, угрожать. Но для них ты все еще интересный кейс. Им невыгодно тебя убивать. По крайней мере, пока что. Вообще, знаешь, таких как ты нам практически не встречалось. Кроме еще одного похожего. Одну цель в этой ветке мы никак не могли ликвидировать. И высшее руководство, насколько я знаю, придумало что-то другое для этой цели. Предполагаю, что так же будет и с тобой. Стоп, я правильно понял? Существо, которое ваша организация не смогла убить? Напоминает мне одного нашего знакомого, Лолошка. Ага. Отца? Так, стоп. Вы сейчас про своего отца говорите, или... мы говорим про одно и то же существо? Ну давай, говори. Да. Лая, ты сейчас о Тадмавриэле? Что? Ты его знаешь? Погляди-ка, так у нас общий приятель. Что еще раз?
Приятель? Нет. У меня, конечно, были некоторые предположения, но... Мир тесен, да, принцесса? Лая, так, давай сразу. Ты знаешь, что случилось с Тадмавриэлем? Что? Ты знаешь, где Тадмавриэль? Да, нет, я понятия не имею. Им занимался специальный отряд и... Эх... Думаю, этот специальный отряд будет заниматься и тобой, Лолошка. Когда организация поймет, что отвязываться ты не намерен. Блин. Так это же как будто звучит даже хуже, чем смерть. Слушайте, я активно думаю над тем... Да, как мы можем остановить организацию. Некоторые вещи я предпочла бы делать без вас, хоть мы и договорились работать вместе. Но мне нужно продумать наши следующие шаги. Да, не поверишь. Мы сегодня весь день это же мусолим. Ну так молодцы, продолжайте. Удачи. Да уж. Вроде как что-то и выяснилось, но в то же время вообще ничего не выяснилось. О, забей. С Лаей так происходят почти все разговоры. Я так устал от этого. Знаешь, я вообще почему-то даже рад, что мы починили это место. Я тоже, очень. Дать мистеру Флафферти? Слушай, а на? О, дружище! Рад, что ты живой. Ой. Понятно. Спокойной ночи. Что ж, получается, прямо сейчас мы понимаем только одно. Если хотя бы немного затянуть, то либо я отвязываюсь, либо мной, ну, опять же, по догадке Лаи, может заняться спецотряд. Но! Тут дело не только в спецотряде. Сейчас, мы говорим про одно и то же существо. Лая, ты сейчас о Тадмавриэле? Одну цель в этой ветке никак не могли ликвидировать. И высшее руководство, насколько я знаю, придумало что-то другое для этой цели. Погоди. Вот почему они его изобразили вот так в искусственном интеллекте. Потому что, походу, они реально не знают, как он выглядит. Но теперь у меня вообще какие-то другие вопросы появляются. А как можно было сделать так, чтобы о тебе не знала организация? Не, ребят, если еще это только мои догадки, не нужно сейчас из этого строить какую-то правдоподобную билиберду, но это подтверждается тем, что на видеоролике мы не видели, как он выглядит. И походу это не организация специально его скрыла, а они реально не знают, как он выглядит. Недаром нам только что показали вопрос, а организация-то сама знает про Тадмавриэля? Блин, ну что-то прям вообще я нифига не понял. У меня 79 тысяч опыта. Офигеть, надо будет обязательно вложиться в прокачку, имею в виду. Но сделаем мы это уже в следующей серии. Постепенно нарастающая буря не дает мне покоя. Но я надеюсь, что с Вальдхаром мы порешали, и он хотя бы отдает себе отчет в том, что надо бы поспокойнее. Прошу вас не забыть про ваши лайки, не забыть про ваши подписки. Ваша поддержка — это наилучший буст мотивации. А также, если вы посмотрели эту серию, можете пойти и посмотреть первоапрельскую серию. Ссылка, как говорится, в описании. Не забудьте только про лайк, когда уходите. Пожалуйста, правда, пожалуйста. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и информация про Тадмавриэля, наконец-то. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока. Пока.